вот как раз тема нашего обсуждения, как педиатрам, пульмонологам, это самый частый симптом, наверное, респираторной патологии – это кашель. И какую роль играет в лечении или, наоборот, небулайзерная терапия, самые последние новости и все, что нам пригодится сегодня с вами для практической работы. Ну вот физиологи нам дают такую цифру, оказывается, что в норме ребенок должен в течение дня, это понятно, ведь кашель это защитный природный механизм, должен покашлять 13,5 раз. Иногда мне мама говорит на приеме, ребенок, вот первая жалоба, приходит, кашель. Я говорю, ну хорошо, а сколько раз вот в день? Ну, пару раз он вот так вот сделает. Ну, и тут уже начинаешь нервничать. На самом деле, что взрослый 18 раз должен покашлять. Наверное, 13-18 многовато, правда? Ну, 13, вот физиологи дали такую цифру. Много мы же не замечаем, что-то ночью происходит, какое-то такое очищение легкое. Но, тем не менее, да, вот такой звук. На самом деле, что, конечно, мы знаем, что кашель, прежде всего, это природный, защитный дан природы, нам это очень хорошо, который обеспечивает рефлекс очищения трахеобронхиального дерева. Это, конечно, самый частый из симптомов респираторных, такая жалоба. Ну вот причин на самом деле кашля очень много. Вот в одной работе мы пытались, переводили итальянскую работу, они нам указали 53 причины просто этого звука. Вот. Но когда мы писали, мы вот все-таки где-то 23 обозначили, и в принципе как бы кашель и его причина можно разделить на 3 группы. Аллергического происхождения, инфекционного происхождения, ну и различные абсолютно даже неожиданные причины этого звука. Но вот в центре нашего внимания сегодня это все-таки кашель как знак какого-то респираторного эпизода, который связан с инфекцией, острой или хронической, и прежде всего, который связан с накоплением повышенного количества слизи, как правило, она инфицирована, ну, собственно, вот и такой воспалительный респираторный эпизод. И как же в этом плане может нам помочь небулайзерная терапия? Ну, это совершенно гениальная инновационная технология. Почему? Потому что эпицентр, куда нам нужно доставить лекарства, это, конечно, периферические дыхательные пути, самые мелкие бронхиолы, до альвеол, иногда это очень важно, и, конечно, туда очень сложно добраться, когда все перекрыто вязкой инфицированной такой пробкой в момент респираторного эпизода. И, конечно, всегда любое лекарственное средство, которое мы назначаем внутрь, оно так или иначе имеет какой-то системный эффект. Любой, какой-то такой неожиданный и ненужный нам. Но если лекарственное средство доставляется в респираторный тракт в виде ингаляций, то, конечно, это максимально эпицентр будет именно там. Что же сегодня нам с вами доступно для работы? Ну, оказывается, сегодня 3 вида существует превращения лекарственной жидкой формы в аэрозоль, который нам нужно вдохнуть. 3 способа. Первый – это с помощью сжатого воздуха. Это обеспечивают так называемые компрессионные или стройные небулайзеры. Это ультразвуковая техника, которая с помощью ультразвука превратит в аэрозоль. И так называемые, но у нас в стране они относительно недавно, нам с вами для работы за рубежом они давно уже применяются, так называемые небулайзеры нового типа, мембранного типа. Я расскажу, как они работают. Суть ультразвукового превращения. Там всегда в приборе, обратите внимание, должна быть контактная среда. И это, как правило, дистиллированная, естественно, вода, что мы не очень любим. Любая капля жидкости связана с каким-то дополнительным инфицированием, и нам, педиатрам, это не очень нравится. Ультразвук проходит с помощью пьезокристалла по этой контактной среде и воздействует на лекарственную форму, разбивает ее на маленькие частицы, и таким образом получается аэрозоль. Компрессионное или струйное превращение с помощью сжатого воздуха. Вот здесь есть такая воронка, отверстие в вентуре очень маленького диаметра. Под давлением проходит сжатый воздух. Тут ни одной лишней капли нет дополнительной.
только само лекарство, и таким образом лекарство разбивается на аэрозоль, который пациент вдыхает. Конечно, очень много названий, очень много фирм, но когда вы выбираете для себя или советуете для пациента что-то приобретать, всегда в центре понимания должно быть суть превращения, какое вы рекомендуете. Ну вот новые типы, они так называемые бесшумные, электронно-сетчатые. Обратите внимание, конечно, они очень комфортные, очень маленькие. Вот 400 примерно грамм весит такая конструкция. Но суть превращения заключается, вот он, собственно, небулайзер, вот он и есть. Есть так называемая металлическая мембрана, и вокруг нее активно вибрирует пьезоэлемент. И вот под этим воздействием через него проходит лекарство и разбивается на маленькие частицы аэрозоля. Тоже очень много разных фирм и разных названий его существует. От чего же зависит эффективность той ингаляции, которую мы назначили? Вот иногда бывает, ну вроде бы все ты сделал правильно и выбрал правильное лекарство, и вроде бы поговорил с мамой. А что оказывается? Я всегда спрашиваю, какой у вас небулайзер? Вот это первое. Если я решила использовать этот метод, всегда уточните, а какой у вас? Если называется, например, название его просто, всегда нужно уточнить, ультразвуковой или компрессионный, потому что названия иногда совпадают. Ну а суть какая? Ведь если, например, это глюкокортикоиды какие-то, они не подвергаются воздействию ультразвука, они разрушаются. Сразу у нас ультразвуковые как бы выпадают из работы. Мембранного типа сложно, они достаточно стоят определенные цены, там нужно менять часто мембраны, это тоже не очень комфортно. Это может быть один из гаджетов в семье, где есть какие-то уже небулайзеры и нужно. Самый оптимальный, конечно, нам сегодня с вами для работы на все случаи жизни, это компрессионного типа небулайзера. Но, оказывается, среди них мы еще должны выбрать самый эффективный. Очень многие считают, чем небулайзер больше пылит, вот идет от него вот этот пар интенсивно, тем он самый эффективный, так сказать, лучше произойдет ингаляция. На самом деле, с точки зрения физики, это абсолютно не так. Оказывается, когда пылит, это только верхние дыхательные пути и атмосфера. А вот если, например, небулайзер так называемый низкопоточный, 6 литров в минуту, вот именно при таком потоке как раз лекарство попадает на периферию и надолго там осаждается. Вот таким характеристикам отвечают определенные типы машины. Всегда нужно посмотреть конструкцию, насколько близко располагается, ну, допустим, легкое дыхательные пути от того момента, от того места, где находится лекарство. Вот посмотрите, какая длинная гофрированная трубка есть иногда. Абсолютно нам такая конструкция не подходит, потому что понятно, что в пути очень будут большие потери лекарственного средства. Вы назначили одну дозировку, а до пациента пришла совершенно, может, какая-то там половина, а может быть, даже 1/3 назначенного. И, конечно, абсолютно недопустимо, на эффективности сразу это сказывается. Вот такая методика. Все вот в быту, мамы, дети, очень многие, вот даже некоторые наши коллеги считают, что вот это вот, ну, это же картинка, это же рекламная, откуда-то взята, что именно вот так вот надо получать ингаляцию. Но это абсолютно неверно. Здесь должен быть замкнутый круг лекарства и респираторный такт, то есть мундштук надо держать, конечно, в зубах, чтобы никакой потери, так все получат, члены семьи, медперсонал, кроме самого пациента. И вот потом думай, почему твое лечение оказалось неэффективным. Оказывается, что не все небулайзеры разбивают лекарственные средства именно на те частички, размеры которых нам нужны. Но у нас сегодня респираторные, мы сейчас пульмонологи, значит, у нас вот здесь вот анатомия наша находится, и физиологи нам говорят, что размеры должны быть частички идеально 4,8 микрон. Они не должны быть больше, потому что они очень тяжелые, они сразу останутся в верхних дыхательных путях, и такие небулайзеры используют прекрасно наши коллеги оториноларингологи. Если, например, небулайзер делает очень маленькие частички, нам тоже это не подходит, потому что они очень маленькие, легенькие, они при вдохе и выдохе, они буквально с лекарством даже не оседают там внутри, а просто улетучиваются. Поэтому нужно тоже обратить внимание на небулайзер. А какой же он делает размер? Что касается современных моделей, вот это так называемые распылители или стаканчики, обратите внимание, что в них вставляются вот эти разные конструкции, разные функции, так называемые воронки.
И дома даже не нужно покупать дополнительный мотор, если несколько детишек или разные проблемы. Не нужно даже стаканчик покупать дополнительный. Достаточно иметь несколько воронок, которые имеют специальную конструкцию и производят аэрозоль разного размера. Вот, например, уже в быту их называют бело-оранжевые, это крупные частички, то есть их, когда вот нос, верхние дыхательные пути, я хочу, тогда поставлю. Самый маленький, самый нежный аэрозоль для малышей, примерно до года, до 2 лет, его называют желтый. Ну, а дальше мы работаем уже так называемая синяя или красная насадка, которые делают именно тот аэрозоль, который нам с вами нужен. А можем ли мы повысить вот ту эффективность небулайзерной терапии, которую мы с вами назначили? Оказывается, да, можем. Вот сегодня придумали, это немецкая такая задумка, но немцы, они вообще гениальны. Они каждый год на рынок поставляют какую-то новую идею. Вот что-то такое, они очень плотно работают с пациентами, и какую-то хитрость обязательно они потребителю и медикам нам предоставляют. Вот есть такой, они придумали так называемый, видите, тот же стаканчик, ничего не надо дополнительно покупать, даже это не сказалось на цене. Но они сюда вмонтировали такой силиконовый язычок, который называется PIF Control. А в чем суть? Оказывается, если вдыхать очень быстро, а наши дети как хотят, быстрее дышу, быстрее избавлюсь, быстрее как бы от меня отстанут. Но эффективности-то будет не очень много от этого. Если буду быстро, то посмотрите, сколько в ротовой полости остается лекарства. А вот этот PIF-контроль, он немножко сдерживает вдох, ну и вдох и выдох с напряжением, но тем не менее, как бы ты плохо не дышал, ты все равно сделаешь респираторный маневр со скоростью 30 литров в минуту. Это как раз именно оптимальный тот поток, когда лекарство глубоко опустится и совсем почти наружу не потеряется. Ну, конечно, есть сегодня очень такие интересные дополнительные аксессуары, которые обеспечивают повышенное небольшое давление на выдохе. Ну, для чего? Как правило, у нас дети всегда с какой-то обструкцией, какой-то бронхоспазм, что-то такое происходит, разные причины, но тем не менее это тоже, конечно, делает что лекарство просто невозможно туда глубоко доставить. Но если мы ставим перед вдохом и выдохом называемый аппаратик, который обеспечивает положительное давление на выдохе, что происходит? Выдох с давлением, бронхи расширяются, стабилизируются, то, что нам с вами нужно во момент этого эпизода, лекарство опускается более глубоко, да плюс еще бронхоспазм таким образом можно снижать. Это тоже вот такие дополнительные, они сейчас доступны до пациентов, и ими тоже надо нам уметь пользоваться. Обязательно, перед тем, как назначить ингаляцию, я всегда проговариваю, нужно очистить верхние дыхательные пути, иначе респираторный маневр не получится хорошим. Нужно подготовиться к ингаляции, выспаркаться, промыть носик и так далее, это будет очень полезно. Обязательно нужно научить, как правильно дышать. В аннотациях написано, вот возьмите небулайзер, это не требует специального респираторного маневра. Но на самом деле это не так. Для того, чтобы лекарство попало глубоко и там задержалось, конечно, мы максимально должны провести правильный вдох, затем немножко дать паузу, остановиться. Для чего? Для того, чтобы лекарство еще было несколько секунд, как можно глубже опуститься и там застрять. И только после этого делается спокойный, медленный выдох. Нужно правильно посадить ребенка, расстегнуть ему брюки, чтобы активно участвовали в респираторном маневре мышцы живота. Очень хорошо, есть такая методика, мы вам ее советуем, рекомендуем, мы всегда этим пользуемся. Выполнение ингаляции на гимнастическом мяче. Сейчас в домах очень много вот этих вот гимнастических мячей, ну, разных целей. Вот. Но это прекрасная методика. Почему? Любая ингаляция, она немножко тяжеловата для пациента. Он же ребенок. Мама говорит, я полчаса бегаю за ним по комнате, чтобы его поймать. Потом на 3 минуты сосредоточить его внимание, сделать ингаляцию. А нам же нам с вами нужно. Вот когда появляется гимнастический мяч в этом деле, это всегда какая-то позитивная эмоция, какая-то игра. Это во-первых. Во-вторых, на гимнастическом мяче, также методисты ЛФК этим пользуются, грудная клетка приобретает абсолютно физиологичную, открытую форму.
и туда распределяются все дыхательные трубочки, легкое восстанавливается в том положении, в котором нам нужно. Сесть плохо, на гимнастическом мяче невозможно, иначе ты просто с него упадешь. Ну и третий момент, это же вибрация, это дополнительный какой-то элемент, когда мокрота, это определенно играет такую роль дренажную и очищающую дыхательные пути. Но это вечный вопрос, маска или мундштук? Но это очень хорошо, что мы задаем себе этот вопрос, значит, мы на него должны ответить. Ну вот посмотрите, исследования все, которые придумали небулайзерную терапию и так далее, с изотопами, они нам показывают, что максимальное лекарство попадает в легкие, периферию, только в том случае, если это у вас мундштук. И вот что происходит, если это маска. А куда нам деваться, мы педиатры. У нас чем меньше ребенок, у нас меньше арсенала, шансов нет. У нас все равно это будет маска. А что делать? Но смысл в чем? По мере того, как ребенок растет, это может быть и 2 года, это вот тренинги по небулайзерной терапии. Кто-то у нас и в 2 года соображает, кто-то и в 3. Смысл в чем? Чем быстрее он поймет вас, и чем быстрее откликнется на мундштук, тем вы получите больше лечебный эффект. У меня приходит такой 2 метра ростом, уже 17,5 лет, его мама привела, начинаю, как вы делаете? Он с маской делает ингаляции. Вот. Ну и вот мы для того и разговариваем, чтобы его быстренько переучить. Ну и, конечно, у нас смысл в чем? Единый респираторный тракт, он начинается от кончика носа, кончая альвеолы. Поэтому, когда какой-то респираторный эпизод, острый в том числе, вся же слизистая, может, клинически он как бы и бронхит, он кашляет, но мы же понимаем все, что с самого начала в данный момент слизистая попала под это заболевание. Сегодня есть специальный прибор, который выполнит специальные, доставит лекарства именно в придаточные пазухи носа. Называется он парисинус. Он имеет компрессионную, конечно, основу. Он имеет дополнительный выход. И под давлением, если просто ингаляция идет, то, конечно, это мимо носа глубоких. А у нас всегда немножко аллергический ринит, всегда какой-то. У профессора Геппи прекрасная работа была по аллергическому риниту с этим прибором. Ну, хронический какой-то там бронхит, тоже это всегда синусит. Поэтому, если мы дышим в обычном режиме, это все мимо пазух проходит. Ну, это как бы понятно, нам сюда надо все. Но как только вы включаете на парисинусе специальный режим, пульсирующий под давлением, то лекарство обязательно повернет и доставится туда, куда с вами мы, в общем-то, с трудом можно и достать. Всегда вопрос, а какой температуры нам нужен аэрозоль, который выходит из аппарата? Какую температуру он должен быть? Как вы думаете? А почему я спрашиваю? Потому что это мамы постоянно, от них такие сказки слушаю про небулайзерную терапию, просто нарочно их придумаешь. Как она берет, достает, значит, вот сюда кладет и ходит, нагревает. Полчаса она согревает аэрозоль. Не аэрозоль, а лекарство. Но на самом деле современные небулайзеры, они сделаны уже так, что аэрозоль выходит из прибора той температуры, которая нам с вами нужна. А какая она должна быть? 40. Тело 36,6. Конечно, мы же с вами сидим, вот видите, общаемся, мы дышим спокойно тем, что нас окружает. Поэтому задача инженеров, которые придумывали небулайзеры, сделать все так организовать, чтобы аэрозоль тоже очень физиологично был той температуры, в которой вы находитесь сейчас. И все эти приборы, они отвечают этому требованию. Горячие нам не подходят, блокируют мукоциллярный транспорт. Холодные нам тоже, естественно, не подходят, бронхоспазмы, очень много всяких осложнений. Поэтому современные небулайзеры, они прекрасно выполняют это. Почему? Ну, это вот когда идет, например, если у вас лето, тепло на улице, и идет дождь. Пока капельки текут, пока не капают, они приобретают температуру окружающей среды, и мы имеем дождик теплый. Если у нас холодный, он идет, капельки к нам придут холодные. Так и аэрозоль. Когда аэрозоль начинает образовываться в стакане, он приобретает температуру окружающего воздуха и выходит той температурой, которая нам с вами нужна. Ну вот очень важный момент, а как же составить вот этот коктейль? Сколько можно налить вот в стаканчик небулайзера? Оказывается, это тоже очень важно, потому что я иногда читаю такие выписки, и вот назначается, например, ребенку 3 года объем какое-то лекарство, добавить еще 4-6 мл физраствора, 8 мл 4 раза в день.
Ну, вы понимаете, что это абсолютно невыносимо для малыша. Это абсолютно. Смысл в чем? Чем больше ты нальешь, тем он дольше должен сидеть. А высидеть он может физиологично, и человек, и взрослый даже, только 3, ну, 5 минут максимум, когда надо сесть, хорошо подышать, принять процедуру. Значит, смысл в этом рисунке какой? Мы же мы назначаем определенное лекарственное средство. В миллиграммах, но мы педиатры, на килограмм веса мы дозируем любое, что мы хотим. Значит, самое главное, нам доставить лекарственное средство, а не физраствор, с которым он покупает. Поэтому здесь всегда нужно продумывать, что самое идеальное, если мы впишемся с вами в миллилитр, например, ну, в крайнем случае в 2 миллилитра, то есть мы понимаем, что пациент за 3-5 минут сможет хорошо это лекарство все воспринять. Ну, вот такие правила, которые у нас в стране постоянно нарушаются, за рубежом их не позволяет себе нарушать никто. Самое главное правило, что в небулайзере можно распылять только те медикаменты, которые продаются в аптеке и сделаны с этой целью для небулайзерной терапии. Вот здесь у меня сразу лес рук возникает, и все спрашивают, минеральная вода, боржоми и так далее сдается. И я сколько читаю, опять я читаю эти рецензии, пишу на выписке из различных городов, из Москвы, когда педиатр назначает небулайзер, все, что придет в голову, этого делать нельзя. Прибору все равно, нажал кнопку, он сделает разор. Но легкие, как мы всегда, пульмонологи говорим, это не помойка, туда нельзя доставлять, чего тебе в голову придет. Все должно иметь четкий смысл. Если эта лекарственная форма сделана для небулайзерной терапии, значит она подходит. Там своя pH, там он стерильный специальный разряд, там своя концентрация лекарства. А боржоми, как я говорю, это что? Это вода для питья и так далее. Где сделано? Кем сделано? Концентрация, стерильность, все остается под большим вопросом. Нет. Вот правило номер 3 мы никогда с вами не должны нарушать. Но на самом деле таких лекарственных средств очень много. Есть редкие, которые специальные, с помощью небулайзеров доставляются пациенту. Ну и есть те, с которыми мы работаем практически каждый день. Вот в плане муколитиков, растворов для небулайзерной терапии, конечно, привлекательнее всего это амброксолы. Ну вот есть кашель. Какая проблема для нас и для пациента? Он сухой, значит, муколитик это только когда он продуктивный, как называется, да? Но он бывает продуктивный 2 видов. Если он действительно продуктивный, ну хорошо, тогда есть элемент откашливания, какой-то дренаж. А что делать, когда он действительно непродуктивный? Высокая адгезия, высокая вязкость. Вот здесь, конечно, применяются муколитики. Ну, что амброксолы? На самом деле амброксолы ведь сегодня, они продублировали природную молекулу. Они просто из нее сделали действительно лекарственную форму. А природная молекула заключается, называется, это алкалоиды вазицин и вазицинон. И видите, это, в общем-то, экстракт очень известного нам с вами растения. На кого оно похоже? На львиный зев. То есть, ну, достаточно такое природное, оказывается, амброксол. И все, что нас окружает. Мне это очень нравится. Видите, еще в 13 веке использовали уже это растение с целью дыхательная система, отхаркивающая, бронхит, кашель, коклюш, астма. То есть то, что сегодня мы уже эксплуатируем, то, что было многие века уже придумано. Ну вот у амброксолов традиционно он ассоциируется, что кто это? Это муколитик. Но мы забываем о том, что его можно еще использовать и в 2 других назначениях, как бы даже в 3 ипостасях, именно комплексная его вот эта молекула возможность, именно ее мы с вами, в общем-то, и используем. Но разжижает это мы с вами знаем, очищает, запускает мукоцеллярный транспорт вновь, и это очень хорошо, но у него есть еще одна уникальная возможность, именно у амброксола. Это усиливает продукцию легочного сурфактанта, вещества, которое очень важно для нормального функционирования бронхолегочной системы в норме. А в момент респираторного эпизода это же нарушается. Сурфактант практически перестает синтезироваться, а без него не происходит ни фагоцитоз, не работает ни мукоцеллярный транспорт, ни реснички, ничего. Поэтому вот свойство амброксола синтезировать сурфактант, оно для
для нас очень важно. Итак, когда у нас клинические рекомендации будут иметь юридическую силу, я думаю, что ну вот, наверное, все-таки это случится. Пока они действительно считаются рекомендацией, мы с вами работаем по стандартам. И вот амброксолы, они достаточно хорошо там прописаны при острой ситуации, при хронической ситуации, то есть это нам дает возможность спокойно пользоваться этими молекулами. Были проведены несколько исследований по амброксолам, которые доказывают нам не только безопасность у детей, в том числе они, кстати, прописаны с раннего возраста, одни из многих молекул других муколитиков. И вот было доказано, что биодоступность антибиотиков 3 рядов, амоксициллина, эритромицинов и цефуроксима, повышается при совместном назначении с молекулой амброксола. Если вы решили применить антибиотики, то можно усилить его действие с помощью амброксола. Ну вот еще интересная была работа воздействия амброксола на так называемую биопленку молекул. Мы же знаем, что сейчас все микробные молекулы, любые, это вот псевдомонада взята, очень агрессивная флора, здесь работает. Через 8 часов она была разрушена с помощью амброксола. Но не только псевдомонада. Сегодня уже доказано, что любой микроорганизм, который блуждает по респираторному тракту, он способен образовывать биопленки и тем самым усугублять течение респираторного эпизода. Очень важный момент при небулайзерной терапии, коллеги, обращаю на это внимание, ну, как можно сказать, это культура работы с небулайзером. Она полностью отсутствует. Абсолютно. Смотрите, что нам показывают немецкие исследователи. Я почему говорю, каждый раз это надо с мамой все проговаривать. Оказывается, что 15% один раз в неделю обрабатывают после ингаляции небулайзер. 85 вообще его не обрабатывают. Ну, подумаешь, там пердуалом подышал, стоит, и там через неделю опять я его возьму. Это ужасно, потому что они 60% инфицированы все. Первый раз ты делаешь вдох-выдох туда, все, считается, что он уже инфицирован. И 35% псевдомонадами, ну это понятно, там много воды, тепло и так далее. Поэтому вот это, конечно, катастрофические картинки. Я всегда говорю на приеме, принесите мне свой небулайзер, я его проверю. И вот не случайно, вот это из последних фотографий было, мы проверяли, наши микробиологи, это колония аспергилл. Вот эти черные точечки были. И мама спокойно абсолютно продолжала делать ингаляции своему ребенку. Естественно, его каждый раз, я уж боюсь даже это слово обсеменять, заражать, не знаю как. Существуют различные таблицы. Конечно, вопрос, а что можно совмещать в одном стакане, в одном небулайзере? Вот я у коллеги услышала при острой ситуации, ну, мы про маску коснулись, но бывают острые ситуации в педиатрии, в респираторной патологии, когда действительно времени нет, и вы должны максимально использовать каждые секунды и бронхолитик, и глюкокортикоид, и все это можно, вот в данной ситуации, конечно, можно даже в одном флаконе это сделать. Но тем не менее, вот амброксол, например, с ацетилцистеином не сочетаются, и тут есть некоторые подсказки, что можно сочетать, а что, конечно, с точки зрения физики нельзя. Итак, раствор для небулайзерной терапии, он сегодня очень нам полезен, очень широко применяется, он работает в точке именно статус локалис, там, где происходит болезнь. Можно высокие концентрации с помощью небулайзеров туда пользоваться ими. Но, конечно, мы всегда должны помнить о том, что есть какие-то моменты, которые сведут на нет нашу с вами работу, ошибки, которые не надо не повторять, не делать. И очень много различных приемов, которые буквально могут повысить наше с вами назначение. Вот, благодарю вас за внимание.